Працьовиті і красиві, щедрі, милі та дбайливі, личка у них гадненькі, голоски миленькі. Що робити? Підкажіть і обрать допоможіть. Оплесками допомагаємо обрати двох найпрекрасніших дівчаток від 9-го загону. Від 8-го, вибачте, ну що ж, наразі вже сьомий загін готовий презентувати своїх красун. Час спливає тут швиденько. Допомагаємо оплесками, підтримуємо і обираємо найчерніший процес у їхньому королівстві. В царстве, в витаминном государстве жил добыл да один король. Звался Фрешемом первым, был красавцем отменным, и все земли он взял под контроль. Только не было в царстве, в сочном том государстве королевы, что крашет цветка, чтобы умела смеяться, петь, плясать, улыбаться, поддержала бы холостяка. И решил он, в субботу не пойдет на работу, а устроит коктейлевый бал. Пригласит всех красавиц, чтоб на щечках румянец всех придворных на выданье дам. В королевстве объявляется коктейльный бал. Король Фреш первый приглашает всех желающих дам на веселые танцы. под окном пряли пряжу вечерком. Как бы я была царица, говорит одна девица. Я б для нашего царя вальс играла б до утра, окружила б его ласка, сказала бы ему сказку, спела песню для него, для героя моего. устали, ручки целовать достали, Сели надо надоели, лучше каши больше бьели. Сердце мое так да стучит, и в душе любовь кипит. Где ж ты ходишь, супермен, жду тебя целый день. Сам захотела, вроде а бы созрела, только не подходящего. Я хочу простого, только золотого, сильного и настала. Щерба. Замуж захотела, вроде бы сосела Только не подходящего Я хочу простого, только золотого Сильного и настоящего Только спеть она успела Дверь тихонько заскрипела И в светлицу ходит царь в Стороны той государь. Это кто же здесь так поет? Кто же спать мне не дает? Спасибо. Я сыграю для тебя. thank you и загадкою остался. Кто же лучше, кто же краше? Нужно мнение здесь ваше. Помогите королю выбрать в жены лишь одну. Помогите, а? Петревайте Щойно, ви познайомилися з двома прекрасним дівчатком від сьомого загона, Ну і нарешті шостий за ін презентує свої красунь. Зустрічаємось на дивимось. я учусь. Люблю петь и танцевать, одним словом зажигать. Ну а главное, конечно, маме и папе помогать. Но они мне говорят, что я самая красивая, умная, находчивая и ко всем внимательная. Ну а я, я веселая девчушка, озорная хохотушка. Люблю очень поиграть и с девчонками гулять. Why were we born here? not your fault That the father of your son But yours is not be to be him Shut Я яка бореться за прекрасную корону. Послушайте, Послушайте вы сказочку, друзья, про то, что Люба мне. Чем увлекаюсь я, ну общем, сказка про меня. Люблю я петь и танцевать. Я шью и вышиваю заодно. Да шо, шо а что тут не кормили? что, здорово это докупает. Усмея. В общем, сказка про меня. Моего травма. Quid est hoc? Корони часу нас зовсім немає, тому досить швидко на сцену запрошуємо всіх дівчат, принцес, які сьогодні хочуть одягнути корону. Досить швидко виходимо, піднімаємося на сцену. Ми досить швидко, буквально проведемо зараз три швидких конкурси вихователі, бо час піджимає, і саме за ці три конкурси вам потрібно буде обрати. Хто ж стане королевою? Нагадую вам, що вам необхідно оголосити ще й найкращу сукню, яку ви бачили на початку нашого прекрасного бала, який зможе потім одягнена ходити на. Наша прекрасна принцеса, тому ж дівчатка, шикуємося. Я вас зараз запитую, ви мені говорите ще раз свої загони, щоб вихователі на центр відразу хлопці ставте розуміли. Так, отена.